Выкопал яму для посадки голубики. 60 сантиметров глубиной, 1,20 м ширина. Уложил бревнами для дренажа и дальнейшего питания. Сейчас буду засыпать корой. Насыпал коры хвойных опилок. Кора с того года лежит в перемешку с опилками. Здесь свежих добавил. Вон там голубика уже растет. Второй год. После посадки в том году сажал. Еще подсыпал коры лесного торфа. Сейчас буду смотреть, что еще добавить. Сыплю кору, опилки, точнее стружку. Это купленный торф в баулах по 250 литров, 3,5 кислотность. Непосредственно в яму под куст вношу. Перемешаю с опилками, стружкой, хвойным опадом, песком и буду сажать.